Так, Вова, смотри, какая канитель. Тут, короче, спецы, вот ручки, видишь, как ставят. А ты заморачиваешься, там что-то придумываешь. Это, короче, хрень не вылазит. Но здесь еще интереснее. Вот с этой стороны. Здесь уже ничего не залазит никуда. Здесь забили молотком, прямо вот так плотненько. И что-то помазали, короче, понял? Ну, по-спецовски сделали. Вторая дверь, ну, и тут вот вообще спецы вот так работают. Зачем вверху перемычка, когда можно просто вот так прикрутить и нормально. Типа не надел еще. Во второй двери замок врезан точно так же, как и в первой. Вот так же. И все, и на этом как бы мы успели сориентироваться. Ну, петельки тут плюс-минус висят. Ну, как бы, вроде как бы все есть. Я не знаю, если они смогут найти вот такую белую клееную коробку, то придет вот это. Если не смогут, то я не знаю, может быть больше замок, как это ответка или как-то что-то. Надо будет подумать. Остальное все. Блять, не все, ну. Короче, по месту уже будем разбираться. Ты если послезавтра приедешь, послезавтра я здесь буду.